Псалом 90-й. Хвала песни Давидому. Живий помощи Вышнего, крови Бога Небесного дворіться. Речит Господеві, заступник мой єси, прибіжище моє, Бог мой, повай на Його. Як отой избавит тебя от сети ловчий, от словесе мятежне, плешма своїми осенитья, и подкрил Його надеешься, оружием будет Його истина Його. Не боїшся от страха ночного, острили тяжі в дні, от вещи во тьме приходящей, осяша беса полуденного. Падет от страны твоя тысяча, и тьма одесную тебе же не приближится. Обачу очима твоими смотриши, воздаянием грешнику узриши. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил еси прибежище твое. Не придет к тебе зло, и не приближишься к лесе твоему. Яко ангела своим заповесть о тебе сохранить тебя во всех путях твоих. На руках возьму тебя, да никогда приткнешь от камень ногу твою. На аспида Василиска наступиши, и попереши льва и змея. Яко на мя упова, избавлю, покрию я, и позна имя мое. Воздувет ко мне, услышу его, и с ним ей скорби, изму его, прославлю его, долготой дней исполню и явлю ему спасение мое.